И вот однажды ночь, Заволга, на стане, лунная, звездная вообще там. Кстати, лето, а возле воды все равно холодно, так что там купайки все равно. Костер горит, кострище. Уселись за костер, уже стемнело, темнота. Костер горит, дрова трещат. Вот эта атмосфера нас накрывает. И этот дядя Саня, вот так вот буду называть, дядя Саня его звали, в общем, начинает. Я уж не знаю, откуда он взял эту историю, откуда он ее поведал, что он нам поведал. Ну, история выдуманная, но история с определенным смыслом. И в конце будет небольшой, такой неожиданный поворот с таким, как бы, с небольшой похабщиной, в общем. Так что 18+, уберите детей от экрана, и мы начинаем. Франция, площадь Монмартра, прекрасный весенний день. Там на этой площади художники, там музыканты, всякие жонглеры выступают. Ну, такой, в общем, этот коллектив. Площадь большая. И по этой площади прогуливается одна прекрасная девушка, молодая. Прогуливается, смотрит, за там, музыкантом подойдет, музыку послушает, там, туда, там, сюда. И, в общем, она проходит мимо одного молодого художника, который рисует там, ну, фонтан, который стоит на этой площади. Она подходит, посмотрела так на его работу сзади, задумчиво, и говорит: молодой человек, вы неплохо рисуете. Он так обернулся на нее, посмотрел. Ну, спасибо. Ну и на этой теме у них потихоньку начинает завязываться диалог. Они знакомятся, узнают друг о друге все больше и больше. Она представилась, допустим, не знаю, давайте там Анжелика, а он пусть будет Пьер. В общем, Анжелика и Пьер. Все факты выдуманы и недостоверны. Имейте в виду. В общем, они разговорились. Он ей предлагает. Ну, она ему понравилась, естественно. Девушка красивая, стройная, все такая статная. Он ей предлагает, ее останавливает. Говорит: подождите, давайте, можно, говорит, нарисую вашу там, ну, набросок карандашом. Ну, она соглашается, встает, там, ну, вернее, присела там на какой-то бордюрчик. Он по-быстрому там 10-15 минут делает эскиз, показывает ей, ну, дарит: это вам подарок. Она берет: о, как красиво, ну, спасибо вам. Он ей подписал, вот. И они договариваются, в общем, о следующем свидании, на следующий день. Все, на следующий день они встречаются в кафе, пьют кофе, гуляют по Парижу, по берегу Сены, встречают теплый вот этот весенний вечер на лавочке, вот. Ну и все, приходит время, она говорит то, что ей уже пора домой, вот, он напрашивается ее проводить, она не против, ну, они идут по дороге, там петляют по улицам и останавливаются там возле определенного, там, ну, допустим, амфитеатра. Она останавливается и говорит: это, Пьер, спасибо, дальше меня провожать не надо, дальше я пойду сама. Ну все, ну ладно, все, я не против, когда мы увидимся, ну и все, и они вот так начинают встречаться на следующий день. В общем, это длится месяц. И что происходит? Он ее провожает каждый день, каждый вечер. Каждый раз они доходят вот до этого амфитеатра. Она останавливается, говорит одну и ту же фразу, что дальше она пойдет одна. И, в общем, до свидания. Ну, этому Пьеру стало, ну, все-таки уже как-то, да, заинтересовало его. А куда же она все-таки ходит-то каждый раз?
Он думает, надо за ней проследить. Так он и делает. Они гуляют, он ее провожает, они доходят, все, прощаются. Он делает заднюю, там за угол спрятался и начинает за ней следить, куда она идет. И выслеживает, что она подходит к обалденному здоровому замку, ну, Франция, там, средневековый, там, дворец какой-то, и особняк, там, кованые ворота, подходит, звонит, к ней там выбегают собаки, гавкают, выбегает лакей, открывает эти ворота, он кланяется, она заходит и проходит туда, в дом. Он прям удивлен. Потом на следующий день с утра начинает узнавать, что это за адрес, кто там живет. И знаю такую информацию, что это, оказывается, дом известного там французского магната, газеты, там пароходы, типа вот это вот, в общем, такая миллиардера. А она его дочь, Анжелика. Ну, а он обычный парняга, художник, студент. Ну, как бы он, знаете, понимает, что, ну, не его эта рубашка не покатит у него, ничего не получится. Ну, он грустный, встречается с ней, у них все договорено было о следующем свидании. Они встречаются опять. Он поникший, с поникшими глазами, грустит. Она спрашивает у Пьер, что с тобой, что не так, что рубашка прохудилась. В чем дело? Слушай, говорит ей Анжелика, зачем ты мне вот пудрила вот это мозги, вот весь этот месяц? Я так к тебе привязался за это время. Почему ты мне сразу не сказала, кто ты? А она не поняла. Она, а кто я? Он говорит, я все про тебя узнал. Я знаю, кто ты там. Ты дочь там этого там Жан-Пьер Бумпе, нефтяного магната, там, короля там этого, там, туда-сюда. Она, ну да, говорит, и что? Он говорит, ну как что? Я, говорит, привязался к тебе, там, хотел делать предложение руки и сердца, а какое может быть у нас с тобой продолжение, если твой отец наверняка меня пошлет просто куда подальше? Она, нет, того не будет, я этого не позволю. Как ты не позволишь? Ты не ослушаешься своего отца. Она, пошли, берет его за руку, и они прям твердой походкой, уверенной, направляются в этот особняк. Приходят в этот особняк, им открывает лакей, они проходят в дом, в гостиную, стоят, и по винтовой лестнице спускается ее отец. Спускается, подходит он, папа, здравствуй, познакомься, это мой возлюбленный художник Пьер. Это Пьер, здравствуйте, там господин, там такой-то, там туда-сюда. Здравствуйте. Поздоровался тоже, батюшка. Серьезный дядька, тоже бабосами. Он говорит, так, хорошо, говорит, возлюбленный. Говорит, ты, говорит, кто ты такой? Кто ты такой, Вася? Говорит, я такой, там из простой семьи, рассказывает Пьер о себе. Занимаюсь художеством, рисую пейзажи, картины. Вот. На это и живу. Отучился, вот, закончил школу художественную. Понятно. А где ты живешь? Он говорит, вот там, в том-то переулке снимаю, комнату. Понятно. Хорошо. Так, говорит отец. Говорит, Пьер, ты, наверное, говорит, заблудился и не туда попал. Давай, говорит, ноги в руки и
до свидания. И забудь вообще про мою дочь. Ты какая любовь, Иван. Сначала научись, мол, зарабатывать, потом, короче, поговорим. Ну, Пьер покорно поворачивается и начинает уходить. Но в этот момент Анжелика хватает его за руку, останавливает, притягивает к себе, поворачивается к отцу и говорит: отец, если он уйдет, я уйду вместе с ним. Батя нахмурил брови, посмотрел на них и говорит: ну и давай, говорит, собирай свои манатки, все свои там шмотки, шкафа. Можешь забрать драгоценности, которые я тебе подарил. Они тут, в принципе, не нужны никому. И дергай вместе с ним. Живи. Дай Бог вам, говорит, счастья. Посмотрим, как это будет. Ну, такой батюк жесткий. Так они и делают. Она поднимается, она собирает там чемоданы, спускается вниз к Пьеру. Вышли, там, вызвали такси, там сели, приехали к Пьеру и начинают жить. Живут. Ну, любовь, морковь, молодость, все. Проходит там какое-то время, там полгода там. Ну, Пьер рисует картины, он художник. Он рисует, пытается их продать. У него это очень плохо, если получается, никто у него ничего не покупает. Рисует он хорошо, но вот именно с продажами дела не идут. А жить на что-то надо платить. Они там сняли комнатушку побольше, если там была одна у него однушка, взяли двушечку, чтобы вроде вдвоем. Надо и как бы денег побольше за хату платить, покушать там это. Ну, а она-то привыкла, Анжелика, еще к нормальной, роскошной жизни, а тут раз оказалась в такой ситуации, когда, как говорится, надо или работать, или как-то жить, крутиться, в общем. Вот. Ну, что делать? Они начинают продавать сначала, она, вернее, сама, потихоньку начинает продавать драгоценности свои. Не уходит от него. Любовь крепка в ее душе. Это начинает продавать свои драгоценности. Потихоньку, в общем, все кончается. Там платья пошли тоже какие-то, знаете, там бальные вот эти, которые теперь уже не нужны, она так никуда ничего не посещает. Вот платьица там тоже пошли в ход на распродаже. Вот. В общем, все заканчивается. А жить надо. И так вот в таком вот ритме они живут около года, да? И, в общем, грядет ошеломительная выставка. То есть даже не то, что выставка, а как выставка соревнования художников, которое должно будет пройти в Париже в каком-то энном году, ну там через полгода. И этот Пьер цепляется за эту надежду и начинает рисовать картину. Рисует он ее у себя дома, не то что в комнате, а там подвальчик у них, он там оборудовал мастерскую себе, мольберт у него, краски, все, и он там рисует, и никого туда не пускает, ее туда не подпускает, она туда не спускается, все, он там только один, целый день напролет, выходит только там покушать, поспать, рисует эту картину. Подходит время конкурса. Он рисует. Постараюсь покороче. Конкурс начинается уже. Там первый день. То есть съехали со всего мира все художники, привезли свои работы. Там
комиссия смотрит их, отсеивает, кого-то оставляет, там, я не знаю, вот, там, первый день, там, второй день, вот. И у этого Пьера тоже был художник по институту, вот. Он тоже участвовал в этом соревновании, выставке, он представлял свою работу, его отсеяли, вот. А он знал, что Пьер тоже должен был участвовать, но его почему-то он там не был, он его не увидел. И, в общем, после отсева, как его сказали до свидания, он решил поехать к нему съездить, посмотреть, узнать, в чем дело. В общем, он приезжает к нему домой, стучится в дверь, открывает это Анжелика. Привет, здравствуй, они уже знакомы, виделись, встречались. Он говорит, ну, а где Пьер? Она говорит, он в этой мастерской, в погребе, в этом подвальчике. Он говорит, а что он, почему картину, говорит, свою не выставлял? Он говорит, на выставке он же там вроде, хотел, старался. Он говорит, не знаю, он мне ничего не говорит, он там вот рисует и все. Он прям как этот заведенный какой-то, одержимый этой картиной. Ну хорошо, он говорит, можно я, говорит, тогда это сам спущусь к нему? Он говорит, пожалуйста, как бы вытяни уже оттуда. Он там полгода, говорит, сидит в этом подвале, там, что он там делает, не понимаю. Ну хорошо, ну все, в общем, этот друг спускается туда, в этот погреб, заходит, смотрит, этот Пьер сидит, умывает руки такой, у него вот, как фартук весь в красках, снимает этот фартук. Здорово, братишка тут. Ну ты чё, как там, туда-сюда? Он говорит, в чем проблема-то это? Чё на выставке-то я тебя не видел, почему ты не участвовал? Я, говорит, тут уже все, меня, говорит, тут во втором туре меня отсеяли. Он, блин, братан, понимаешь, вот такие дела. Вот она картина, а стоит такой большой холст и накрытый тряпкой, в общем, там одеялом, большой прям. Он говорит, я вот, говорит, только ее, говорит, закончил. Только сейчас вот, видишь, руки помыл. А последний день этого конкурса должны сегодня объявить вечером победителя. Там прям большие призовые, плюс там победителю будут, рекламные контракты, там, естественно, продвижение, прям, все, прям, вверх. Вот. И он говорит, слушай, а что ты, нарисовал-то, говорит, ты покажешь, можно посмотреть? Он говорит, можно, что, говорит, вот, смотри. И тот снимает эту тряпку, короче. И ошалел. У него прям челюсть отвисла от того, что он увидел. Он прям стал такой, братан, вот это да. У меня, говорит, все, говорит, я сейчас, говорит, у меня, я не знаю, я пережил сейчас такие эмоции, когда это увидел. Говорит, короче, говорит, давай, цепляй эту картину, погнали, сейчас это он в машину, я, говорит, на машине все. У меня там знакомые есть, это там не последний человек в этой комиссии. Я сейчас ему пару слов шепну, они глянут, они тебе разрешат тоже выставиться с этим, в этом финале, и все будет ровно, короче, тебе разрешат по-любому, говорит, поехали, это, говорит, это что-то. Все, они уже сворачивают эту картину, заворачивают, бам-бам, одеваются, прыгают в машину, едут на эту выставку, приезжают. Приезжает, тот дружочек выдергивает с комиссии мужичка, на ухо ему ля-ля-ля-ля-ля, там, сунул ему там 100 франков, хорошо, тут, короче, ладно, хорошо. И все. Пьеру разрешают выставить свою картину, прям в финале, там 3-4 человека, которые вот остались, будет там судейская комиссия судить, вот там онлайн голосование, если как говорить сейчас, когда мне рассказывали эту историю, интернета просто не было. Вот. Так вот, в общем, выставляет он свою картину. И, естественно, как вы, понимаете, он побеждает. Он побеждает не просто, что он побеждает, а он побеждает с таким вообще, не отрывом, а там публика, вся публика, там видео, там операторы, там все в таком, восторге и восхищении, что там все пережили такие дикие эмоции. А что
Что он нарисовал? Подходим к сути данной истории. В общем, я надеюсь, многие из вас видели картину «Гибель Помпеи». Кто не видел, посмотрите, забейте, загуглите «Гибель Помпеи». Это даже фильм есть, не так, более-менее свежий, лет 10 назад снимали, по-моему. Это вулкан, который извержение вулкана, и, в общем, под этим пеплом лава там падает, камни летят, лава течет, и город рядом, город, и вот этот, там люди вот нагибаются, в общем, вот такая картина, такого типажа, только за место вулкана нарисован дьявол. Дьявол спустился, как бы такой, или вернее вылез, он как бы и вылез и спустился там, вот так поставил, в общем, свои лапы и смотрит на этот город, и под его взглядом, и это отчетливо, знаешь, вот каждый смотрит и каждый понимает это, под его взглядом вот это происходит, все вот эти катаклизмы, вот это все разрушение, все горит, там взрывается, я не знаю, вот это вот там, вот такую, в общем, картину он нарисовал. И как-то вот это, как-то он это передал, что вот именно, что все просто, знаете, посмотрев на это, вот прям, ну, у всех просто челюсти подали. Все, он побеждает, там бешеные призовые получает, рекламные контракты, там все, с ним хотят работать, там каждая галерея в мире, заказы там на портреты своих родственников от миллиардеров, там, а я хочу там, чтобы он нарисовал мою жену, там, мою семью, там, все, там, плачу, там, миллион, там, туда-сюда. В общем, все, у него, вообще, все шикарно, баба валом живет вообще. Вот так изменяется его жизнь после вот этой работы. И проходит, ну, и жить они начинают ничем не хуже, чем батя вот этой Анжелики, а может быть и даже лучше. Ну молодые то, что еще-то, по-любому лучше. Молодость, ее не купишь ни за какие деньги. Так вот. С ним начинают происходить странные вещи, с этим Пьером. Когда он ложится спать, к нему во сне, ему снится сон, к нему во сне приходит дьявол и начинает с ним разговор. И это у него прям все ощущается, знаете, бывают такие сны, да, вот прям как будто это там ты дежавю видел или что-то, или как будто прям, ну это настолько вот прям, знаешь, как явно. И вот у него такие вот эффекты, он прям видит и понимает, что с кем он разговаривает во сне. Хотя и сон это. И дьявол ему говорит: слушай, художник, меня, говорит, прославляли там в стихах, в поэмах, там, в музыкальных постановках, в оперетах, в книгах там. Меня много где обо мне кто писал, но так как у тебя вот получилось меня вообще прославить на весь ваш мир, не получалось ни у кого. Ты вообще прям молодец, красавчик. Короче, я хочу, говорит, тебе сделать это подарок. Давай, проси, говорит, что хочешь. Тут, во-первых, у него страх, дьявол все-таки. Он, блин, да мне ничего не надо. У меня, ну, в принципе, да, что ему, у него все есть, денег есть навалом, влияние, там, все, ну, все в порядке. И он, короче, отказывается. Утром просыпается, там, такой весь холодный поту, вот это. Ну, сначала молчит. Это там неделю продолжается, вторую. И он, в общем, он не выдерживает, и каждый день, и каждую ночь одно и то же. Он не выдерживает, в общем, когда она как-то на утро просыпается, она вот, что с тобой? Анжелика его спрашивает, что случилось-то? Он, блин, короче, не хотел тебе говорить, ну ладно, расскажу. Говорит, так и так вот, короче, у меня
я вот ложусь спать, приходит дьявол и говорит мне, что хочет меня отблагодарить, и спрашивает, чтобы я что-то у него, не знаю, там попросил, там, или что там, желание, там. А, ну а что ты, ну не переживай ты так, что ты, ну попроси какую-нибудь безделушку, и все, я не знаю, там, ну блин, я не знаю, там кольцо какое-нибудь у него попроси, там, и какие проблемы? То так, раз, блин, ну раз, действительно, что загнался-то, блин, действительно, можно просто там, ну, болт какой-нибудь, да, там, офигенный, которых не бывает, можно вообще тут на этом земном шаре. Ну и все, он раз вроде успокоился, все нормально, там проходит день, опять наступает ночь, они ложатся спать, засыпают, опять ему снится этот сон, дьявол говорит ему все это, говорит, слушай, ты мне надоел уже, ты давай, короче, это, и я все равно за тебя, короче, нет, не отстану, ты, блин, ты просто красавчик, я должен, короче, тебя как-то отблагодарить. Тут, ну, ладно, говорит Пьер, хорошо, ну, говорит, подари мне, говорит, какое-нибудь кольцо, там, не знаю, какой-нибудь перстак какой-нибудь красивый. Фу, дьявол, фу, какие мелочи ты просишь. Ну, хорошо, говорит. Ну, там, делает взмах, в руке у нее появляется, ну, там, неописуемой красоты, там, с бриллиантом, там, с таким перстень. Он берет его руку, надевает ему вот так вот на один палец. Вот. Руку не отпускает. Еще раз делает взмах рукой. Тут у него, говорит, появляется еще один. Тоже там, тоже неимоверной красоты болт. Там только там с красным бриллиантом, там, здоровым. Он ему так надевает на второй палец. Надевает ему на второй палец. Вот, говорит, на, говорит, держи, говорит. И секундочку, кое-что забыл сказать еще. Вот он у него попросил болт и сказал еще одно, ну, условие, сказать, попросил его, вернее. Подари мне, говорит, кольцо и сделай так, чтобы моя жена мне никогда не изменяла. Вот. И после этого дьявол дарит ему, одевает один болт на палец, потом одевает второй болт на второй палец и говорит, вот тебе кольца, носи их и не снимай. Пока, говорит, они у тебя на руке, твоя жена тебе никогда не изменит. Прям, ну, вообще ни при каких обстоятельствах. Но запомни, если ты снимешь хотя бы одно из этих колец, все, твоя жена, короче, будет пользоваться любой мужчина на этом свете. Она будет сама прям на всех кидаться. Запомнил? Тут стоит, разглядывает эти печатки. Да, запомнил, спасибо. Ну все, говорит, давай, Пьер, до свидания. На этом они попрощались. Пьер просыпается и обнаруживает, что один палец у него торчит в пи, а другой в жо у своей жены. Вот такая вот басня. Вот такую нам историю поведал этот дядя Саня. Она была долгая. Не знаю, получилось ли у меня рассказать ее настолько интересно, как он рассказал. У него было интересно. Так что, знаете, у кого чего просить? Ну, тут, как, знаете, как в басне, что ли. Мораль сей басни такова. Не связывайся со злом. Попросил на свою голову. Ну, надеюсь, вам эта история понравилась. Я ее услышал 32 года назад. Какие 32? 34 года назад. До сих пор ее запомнил. Не знаю, так мне прикололо.
Несколько раз ее рассказывал. Кому-то там, где делать нечего. Время тянется, надо о чем-то поболтать. Ну, спасибо, друзья. Если вам понравилось, ставьте лайк. Не понравилось, ставьте палец вниз.